Здравствуйте, меня зовут Коробейникова Наталья Михайловна, я врач-отолеринголог-сомнолог. Мой стаж работы около 25 лет, из них 4,5 года я занимаюсь сомнологией. Сегодня мы с вами поговорим о такой проблеме, как храп. Не все пациенты понимают, чем опасен храп, что есть храп осложненный, что есть храп неосложненный, в чем у них отличие и в чем опасности. У нас поступило несколько вопросов, на которые я сегодня постараюсь ответить. Меня очень часто спрашивают, в чем отличие женского и мужского храпа. Ну, в принципе, отличия большого нет. Единственное, что женщины реже обращаются к врачу, стесняются этого, считают, что это патология в основном мужской части населения. Но в последнее время, к счастью, на осмотры стали приходить женщины. Может быть, это связано с тем, что в сети появилось больше информации про храп, что храп можно контролировать, храп можно лечить. У женщин храп в основном связан с лишним весом. Это вот основная причина. Ну, естественно, какие-то особенности со стороны носа, глотки тоже имеют место быть. И чаще все-таки женщины страдают от храпа, когда у них начинается климакс. В это время происходит также снижение женских гормонов, снижается тонус со стороны мышц, очень сильно выражен может быть. Снижается увлажнение слизистых оболочек со стороны носоглотки. И как раз в этот период женщина подвержена развитию храпа. Когда женщина приходит к нам на консультацию, мы обсуждаем с ней все моменты. Начинаем с осмотра также лор-органов, собираем анамнез и рассматриваем все особенности женского организма, особенно если это уже период менопаузы. Успокаиваем, во-первых, женщину. Но я хочу сказать, что все-таки женщины, они более ответственно относятся к своему здоровью. Легче воспринимают вот эту информацию по лечению, даже если требуется уже СИПАП-терапия, это которая используется при тяжелой степени храпа, более ответственно к этому относится. Может быть, это связано с тем, что женщина больше ответственна в семье за семью, за детей, за мужа, очень волнуется за красоту, чтобы сохранить ее больше, за свое женское здоровье. Часто женщины к нам обращаются с проблемой храпа тогда, когда уже есть проблемы в семье, когда муж уходит спать в другую комнату, когда он раздражен, когда он делает замечания женщине. Когда спит мужчина, это более привычно. Население к этому относится более терпимо. Когда начинает храпеть женщина со стороны мужской части населения, конечно, больше проблем появляется. Сама женщина часто, когда храпит, замечает, что что-то с ней происходит. Ей не нравится, что у нее по утрам отеки на лице, что у нее такой несвежий вид, что она перестает нравиться семье, что замечает, что не очень хорошо она выглядит муж, дети. И это все ее подталкивает обратиться к врачу.